всегда пишу. Прокуратура пишет представление. Городская прокуратура пишет на районную прокуратуру, что бездействует чиновников, да? Но все эти бумажки циркулируют естественно. У нас есть уже все бумажки, должны понимать, и нам помогают. Понимаете, нам нужна не бумага. Нам нужно, чтобы это государство воспользовалось тем, чем они обычно телефонным правом. Вот как он по телефонному праву говорит, что там не обслуживает телефон закончится. А на бумагах у вас надо. Пока вот у вас большая часть предпочитает отсиживаться, они помогают вашим же врагам и своим. Понятно? То есть ваши шансы чего-то добиться резко снижаются. Вот когда они поймут, что надо не отсиживаться, а вместе со всеми подняться и пойти, тогда можно будет о чем-то говорить. Вас должны через суд. По закону вас должны через суд разделять. Вам дают премию. Кстати, если бы у них были законные основания, они бы давно на вас подали иски и высели через суд. Но так у них нету таких оснований. Они почему они на балансе? Понимаете, почему они на балансе занимают должность? Потому что если пойдут... Вот что они сейчас, что они в суд подают, да? Что они на балансе принимают? Если они пустят комиссию приемки пойдет по этажам, она будет смотреть, сколько там сантехников работает. Она будет смотреть, занятые в отъезде, пустые. И комиссия приемки не может игнорировать тот факт, что там живете вы. Понимаете? Они всеми правдами и неправдами добиваются. Вы сейчас с этих квартир их куда угодно, как угодно, понимаете? Они вообще не имеют права в принципе. Они хотят просто пустить комиссию приемки по пустым квартирам, квартиры по документам так пустые. Понимаете? Вот поэтому они занимаются цирком, вместо того, чтобы оформлять дом на себя, подавать в суд и там заниматься. Вот они чем занимаются. И вас выдавливают, создают вам проблемы. Альтернатива — это создать проблему им. А если мы сейчас... Не они включили, а управляющая компания. То есть на нее подавать? На нее нужно подавать до нового, будем ждать, дальше будем подавать. Да, потом они удовлетворятся, включат на 2 дня, потом опять отсюда. Можем подавать, ради бога. Есть желание? Давайте. Алло. Хоть завтра. Ну до Нового года будут рассмотрены. Сначала примут, потом месяц будут и бумагу. Потом назначат управляющие не я. Так ложат, кто не идет. Понимаете? Еще нам на неделю. Так, ну что, товарищи, сейчас мы что-нибудь конкретно, сейчас такой чисто сделаем, у нас что-то традиция. Что предлагаете конкретно? Можно пойти поправить? Целиком волочь. Тепло было. Подальше от машины, от машины подальше. Что? Присылайте передачи. Поджигаем? Да! Где что шли передачи? Огонь народного гнева! Огонь народного гнева! Огонь народного гнева! Огонь народного гнева! Живите, говорят. Ага. Нет, что я реально замерз. Давай. Но мы разводим. А вас сейчас
А медведь хозяин. Вот, народ. Короткий. Нам короткий. О, здесь. Верните воду! Верните свет! Верните воду! Верните свет! Верните воду! Верните свет! Верните воду! Верните свет! Выходите! Начальство! Остановим беспредел! Остановим беспредел! Остановим беспредел! Остановим беспредел! Беспредел! Рабочим достойное жилье! Рабочим достойное жилье! Рабочим достойное жилье! Рабочим достойное жилье! Чиновников в общаге, рабочих квартиры! Чиновников в общаге, рабочих квартиры! Чиновников в общаге, рабочих квартиры! Чиновник В общаге, рабочих квартиры! Чиновников на нары, рабочих квартиры! Чиновников на На нары, нары, рабочих квартиры! Подъем! Добрый день. По рации оно никак, да? Включают нам свет, воду. Свет, воду народу! Свет, воду, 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 народу! На нары, жилье! На нары, жилье! Работникам жилье! На нары, жилье! Работникам жилье! На нары, жилье! Работникам жилье! На нары, жилье! Сиськи вам жать. Сосиски вам жать. Лёш, ты там этих сосисок не купила, тут проголодались, товарищ. Ну, я понимаю. Вот так вот, да, на полицию. Какой народ? Давай, милиция, защищай народ. Милиция, защищай народ! Милиция, защищай народ! Милиция, защищай народ! Полиция! Какая милиция? Уже Они уже полиция никого не у нас. защищают, они у нас не работают, они только сюда приезжают. Я ж забыл об этом. Чистки боятся.
Как по дому хулиганы ходят и провода обрезают, они не приезжают. Хоть обзвонить, обвызывайте. Квартиру взломал. Господ в 17-м были. У нас все старшие. Мы все в одной каше варимся. Нас всех выделяют. Свет нет в неделю. Как вот работать? Не могу. Не начинок работать. Вот поэтому и обращается к чиновникам. Пускай решают вопрос людей. Вот именно. Чиновник слуга народа, а не наоборот. Если им интересует эта затея, то мы можем назвать фамилию главы управляющей компании. Да? Мельников это все устроит, да. Понравилось, ему помогал. Да. Они все участвовали в этом, мы еще же фамилии назвали. Да. Вот они главные организаторы, так сказать. Если бы не они, нас бы здесь не было. Да. Если бы не их бездействие, нас бы здесь не было. Все ж пенсионеры. Это у нас сторона замечательная. Вот сотрудник полиции говорит, если бы у меня такое было, я бы здесь с вами стоял. Да. А просто так, знак солидарности слабо. Стать вместе с нами, да. Леопольд, погоди! Они пожарную машину вызвать не могут, с трудом пожарную машину третий раз вызывают. А пожарную нет. Чиновник, не бойся народа! Дай нам свет и воду! Чиновник, не бойся народа! Дай нам свет и воду! Чиновник! Так, зальем, давай. Народ! Народ! А в доме будут Верните нам свет и воду! Верните нам свет и воду! Верните нам свет и воду! Верните! Водичка. Больше крейсеров. Протест водой не зальешь! Протест водой не зальешь! Протест водой не зальешь! Протест водой не зальешь! Они все при чем? Да ни при чем, вот, Как они это ни при чем? открестились. Ну и что открестились? Они должны предоставить жилье. Почему они открестились? На каком основании они Да они не должны, как вы не Да поймете? все они должны. Галя, объясни, что они ни при чем. Нет, на самом деле, они... Нет. Так, ну можно я Все они объясню, да? при чем? Они должны были, да, по договору, который они расторгли. То есть чисто по-человечески они сволочи. Но де юре, к сожалению, они ничего не должны. Де юре нам теперь должен только департамент жилищной политики и ООО «Скалиная гора». Ну вот сейчас если позвонить, они спрашивают, кому Чего вы даже не возьмут, чего вы даже рабочий отдых, 12 часов, голодный. Тогда говорите сразу. Я послушаю, потом буду говорить.
Пожалуйста, говорите. Почему нам незаконно отключили свет и воду, а теперь вы призываете к закону? Я вас сразу призываю. Так по закону включите нам его, как и отключили. По закону, во-первых, занимаются включением, пока вы здесь стоите. Пока отключается Это включение, первый может быть, и вопрос. света, нам отключили воду. На сегодняшний, на сейчас, на этот момент нам отключили воду. Свет, когда у нас был, у нас нет воды. Нам обещали свет, но еще и отключили и воду. Где закон? Соколиной горы. Так, еще будет говорить? Вот Ну, вы какой что закон? сами Какой делаете? закон? У вас Какой ни закон? воды, ни А я только света. начинаю И даже отвечать. Насколько я знаю, 9-я улица Соколиной горы. А что там за дом? Работу Дом Жигуленко чего делался стали от делать? салюта, я думаю. Это салютский дом. Вот этот дом и есть, да? Ну, понятно, я был там. Это ужас там. Ужас. Уроки не постирать. Точные квартиры, как Ну что ж можно творится так с с нашими рабочими детьми, А а? кто их представитель? Разве это можно так? Вышел. Чиновник, нет, ну что вы У нас творите? когда в конце все здесь концов? сидит, они сейчас что же Вообще здесь? вы управа. Я, Вы кстати, что, не Право. знаю. Право Это, отключает свет. я так понял, что Право. право А Соколиной почему гора. отключили? На каком Надо праве? главы управы Право идти не жаловаться. предоставляет. Они когда он здесь, они пришли в воскресенье, когда, извините, не так все. Право не предоставляет? Или союз не предоставил по вам о законности вашего там проживания. И вы не можете там обратиться. Это право сделать. Ну когда нам государство защитит-то будет, в конце концов? Оно никогда. сейчас, пока вы вот здесь стоите с транспарантом, занимаются вашим А делом. мы дома сегодня были, Будут там не заниматься было год, никого. два или три. Там только мы А вы были. будете заниматься? А мы Вот занимаемся. Мы секундочку. занимаемся. Мы А мы каждый пришли раз, и всё когда вы отключили. сюда приходите, говорим только об одном. Мы будем заниматься с своей стороны. Вы это только свои. говорите, вы только вы? говорите, А а на вы? деле вас нет. А Вы вы? только говорите, А вот вы на сегодня, вот деле завтра, есть вот или нет? послезавтра. У Есть нас на дети, деле? вы поймите, у нас дети. Секундочку. Вы были Ходят в школу, вы были в в садик. администрации завода. А при чем тут администрация завода? Потому что А она потому не что дом предоставила передан. сведения При по чем вам. тут дом? Мы Департамент предоставили жилищной А политики. департамент жилищной политики не будет просить сведения. Это сам делает. А при чем тут сам делает? Они допросили. Тех представленных сведений не было вас. А Зовут как же вы предоставил принимали, по вам. как же А вы вы по крайне факту должны. принимали, Что значит когда по вы факту? знали, Подождите, вы все как по знали, факту? что мы там живем, вы все знали. Знаете, все вы, знали. вы получали от кого? От завода. Пишет, кто там живет, чего Вы не живет. включали А вы туда. ничего не знаете, это такого Секундочку. быть не может. Мы принимали, мы принимали жилой дом, Слушать, мы хотим принимали действий. документацию, принимала управляющая компания, принимал документы департамент жилищной политики. Вот то, что они представили, то мы По приняли. документам. По документам. По документам. По А документам. фактически вы проверили, вы посмотрели, что Что- вы принимаете. что значит Не было ни документ? одной Что стране. значит Ну нет, фактически? мы зачем Вы мне нужны? Мы можете рабочие, мы показать не нужны документ? никому. Я Вы понимаю. мне Ну, вот а вы можете? хорошо, Нет. мы писали Документы на что не себя можем показать. Вы не могли Мы вам Подождите, можем предоставить департамент все те принимает справки, документы, которые нам а не дали. обозначения. Вы писали, представили список, правильно? А проверка прошла по Куда этому? вам по квартирам стоит с кем Комиссия проходила, нет? Документы представил А завод? комиссия? Нет. Вы представили? Хорошо, Нет. а мы Что ж вы не идете в салют с лозунгами? Отдайте наши документы Салют. для законного Салют проживания. здесь ни при чем. Вы А, сейчас ни- только ни при последний чем. раз говорили, что дом передан. При чем тут Передан салют? дом. Да. И жители, которые там на законных основаниях проживают. Мы там Передали. живем. Законно, незаконно. Это решил Мы салют. тоже на законных Представьте, основаниях мы там законно проживали. Платили были, за а жилье. сейчас Это уже законное основание. 3 года мы законно жили, оплачивали. А Все Подаете Мы заявление. должны Мы подавать сами не заявление. выделяли, считайте, Ну, что а мы куда? законно живем. Вот вы и подавайте. И мы А мы платили так за жилье. Потому что вы считаете, что мы Нет, незаконно ну вы живем. же Да говорили, ничего что не они знаю. подавали вам Включайте списки, Я что ничего там не жилой знаю. дом, люди живут. Вы почему ничего не отключили читаю. свет и газ? Пришли документы. Вам же давали списки. Мы каждый раз пишем, только списки, Компания не знает, там пишем. частная, не частная, это сделать печать. У нас есть ЖЭК, где мы все в компьютер занесены. По той причине, что по закону там должно быть решение товарища жилья или еще чего-нибудь собрания и так далее. Там закон. Там один только. Ну, не важно. А на сегодняшний момент, да. Таким образом, вот на самом деле, два кабинета. Алло, здравствуйте еще раз. Мы сейчас разговариваем, вот вы правильно, Степан Рау, Это люди казаться не должно. Наверное, не совсем замначальник. Это так, это так. Уехал Наверное, съемочной есть, группы есть. ТВЦ. Какой-нибудь Уехал, там директор, говорят, да, но вот мы сейчас бухгалтер решаем или с ним вопрос, клерк, пока который еще не написал решили. неправильную бумажку, туда должны применить силу.
быстро вернетесь, но Там он это явно самое еще ключ. уходить Но не свет собирается. Вы должен можете быть, быстро вернуться, понимаете? и я считаю, что Не лучше должно вам быть сейчас ситуации, вернуться, там когда здесь у народу людей много. отключен свет. Да, Не должно быть да, вообще. очень И быстро, вообще пожалуйста. не интересуют никакие бумажки. Бумажки разбирайте сами. Люди не должны доказывать, что они не верблюды. Понимаете? Согласен. Вот и все. Согласен. Если у кого-то есть какие-то претензии, вот он и должен идти в суд. Согласен. Но я как бы могу сказать одну такую вещь. Вот я прихожу в свою личную квартиру, если ко мне идет милиция, еще кто-то, я достаю что? Видите, паспорт, ради Бога. Это уже Никто же не отговорки, против. это ваши отговорки, в ЖЭКе знали. Мы в О Союз чем? занесены, О мы чем? платили за это Чей квартплату. компьютер? Компьютер ЖЭКа. Уважаемый, Защитим жилье от жилья! Наши права! Где вы говорите?